привет, друзья! Мы по-прежнему на Мальте, играем UPL групповую стадию. Это наш третий влог, и спасибо большое, что активно смотрите наши предыдущие. Если вы до сих пор это не сделали, то обязательно исправьте эту ошибку, потому что у нас выходят прикольные влоги. Итак, сегодня у нас игра против Натик. Немножко позже, чем она была у нас вчера. Сегодня матч начинается в 16.00. Ребята уже настраиваются, и соперник у нас будет интересный, как вы могли узнать из прошлого нашего влога. У Фнатиков были изменения, у Фнатиков были тяжелые времена последние, даже можно сказать, несколько лет. Некогда легендарный тег сейчас просто переживает действительно не лучшее время. Однако игра обещает быть интересной, и сегодня мы с ними сразимся. Вчера они выиграли у Непорса счетом 16-4, 16-4, что тоже довольно, ну, можно назвать сенсационным. Посмотрим, как сегодня будут обстоять дела против нас. Поэтому продолжаем смотреть влог, и всем спасибо. Тебе сказать, раз разная высота, да, сколько стола? Ну, от стула зависит. Некоторые стулья ниже опускаются, и некоторые не ниже. Могу ну, у меня сейчас стул э, выше, я понял? Нет, ну, а ты не опускаешь а самый низкий, нет? Это максимум, как можно опустить. Почему ну, вниз тут надо? Не вверх, а вниз. Не, я понимаю, он у меня ниже, у меня есть, понял? Бывают я стулья, помню. которые ниже опускаются, бывают, нет, я не знаю. Я. Ты сейчас смотришь третью карту овертайма, эндпоинт против команды Spirit. Поделись своим впечатлением после вашего вчерашнего матча с Spirit. 2-0 все закончилось, наоборот, на этом минуты особенно в первой половине, а были какие-то проблемы. Расскажи, как ты видел эту игру? Какую эту или да? Нет, нашу. Вчерашнюю. <laughs> <laughs> ну, как я ее видел? Они пикнули не Вы удивились? Ну, типа да. <laughs> было удивление, но они ничего не делали особого, поэтому было не так сложно играть. Mm -hmm. на Дасте. Ну, тоже было без проблем, потом под конец немножко решили подольше поиграть, проиграли пару раундов. Да, мы уже mm собирались -hmm. стекла, mm и -hmm. тут... Ну, в целом было просто... Mm -hmm. не, было ничего, да, не было ничего, сложного, просто переследовали их и находили далекие в Обороны. Mm -hmm. Ага, понятно. А насколько вообще тяжелее играть против таких команд как Spirit и сегодняшний Fnatic? То есть вы не виталите FaZe или Джиту, против которых вы играете каждые две недели и знаете там наизусть, условно говоря. А это такие команды, которые, в принципе, официалки-то играли, ну, давненько. Mm -hmm. Вот насколько сложнее к ним готовиться и чего от них ожидать? Может, готовиться сложнее, в плане сложно за еще что-то, но в плане игры, очевидно, они слабее тех же призов Vitality, поэтому это компенсирует. Ну, в принципе, я не знаю. Все равно легко играть, у нас есть свои геймпланы. В принципе, ну, не, не сильно отличаются от других команд. Мы всегда подходим с таким же фокусом и с такой же энергией. Uh -huh. uh, сегодня я смотрю, у нас задерживается опять же, предыдущий матч. Uh -huh. Вы уже все сидите с бумажечками, с геймпланом uh, на предстоящий матч против Флади. Во-первых, какой будет uh, пик? Расскажи нам, пожалуйста. Какие карты? Фладик пикнули Эншут, мы пикнули Мираж. Эншин, Мираж, ответил, что. Инферма. Инферно, Да. Ancient. Интересная карта. Мы ее тоже Очень. там выбирали, чили и играли. Что ты скажешь о нынешнем положении вещей у вас на Эншинте? Ну, мне нравится Эншин. Я там хоть раз туда ходила, что там типа самые на Бшке, самое прикольное время, поэтому мне нравится. Не знаю, посмотрим. Я тоже не знаю, что них ожидать, потому что, как мы вчера смотрели, да. им не дали сопротивления вообще никакого на самом деле за КТ, поэтому они выиграли без шансов. Не знаю, как будет нас, но... Ну, есть идея, как законтролировать. Да, против Неповчера вчера Fnatic выиграли 16-4, 16-4 на двух картах. Какие mm -hmm. там были карты? Кстати? Ну, вот, как раз Ancient, там а Авербас, Pass Да, Pass. А, без шансов, поэтому посмотрим, что сегодня покажет Krimz за компания, новый состав. Интересно. Шоу. Ты да. сказал Илье Андрей, что матч будет интересный сегодня, да? Кто-то сказал? Красивая идея. Кто-то сказал, да. Посмотрим, Надеюсь, что будет интересно. Хорошо, надеемся, что быстрее закончить как-то счет 18-19 спириты ведут, ну, как сказать, трудно сказать, ведут, потому что там качели. Хорошо, ладно, сиди, готовься, мы пошли дальше. Привет. Привет. Кто мы? Найс! Найс, найс, найс! Сань, скинь флешку в тёмную. да да дай. скинь. Дроп Потушили, Дик. У меня флешка будет. Пусть я пропадает. на флешке. Дал флеш. Убил дайку, Жить, жить, жить. Выходим, Прываешь, выходим. Срывай, срывай, срывай. должен быть. Девять, аккуратно. Я не Можешь пикать, я взял этот Давай, я. я не видел его, братан. у меня полностью, чё, не слышишь? Давай, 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 банан. Давай, он с тобой над единицей. Взял давай, взял меня. Здесь, здесь, давай. Все, ласт мяч. давай, давай. Давай, давай, взял метра. Метра. Взял взял, везел, Где давай, я, а, я, я стою по центру да, пончика, слышите? давай, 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 давай,

завершился не нашей победой, однако крики, которые вы слышите на фоне, это уже ребята, которые начали мираж. Будем надеяться на победу на нем, потом еще и на Инферно. Давайте я вам пока проведу небольшую экскурсию по Арене, наверное, или что это. В общем, действительно, это ангар, такое огромное помещение, которое расположено прямо в гостинице. Это удобно по нескольким причинам. Во-первых, никуда не нужно ездить. Во-вторых, если ты что-то забыл в номере, можно сразу это пойти забрать, а не ехать в полчаса, кубок знает куда. Ну и в принципе, конечно, преимущество огромное количество. Давайте я вам покажу, как все устроено. Итак, прямо со входа ты попадаешь на второй этаж, на котором находятся две игровые зоны здесь и еще две, которые находятся за стеночки плеер Lounge, который вы сейчас видите, на который мы зайдем немножко позже И э, место, где можно захватить снеки Все напитки э, переливают в основном вот такие штуки Чтобы игроки смогли из них пить во время игры Чтобы лишние спонсоры и партнеры не попадали на трансляцию И тут есть небольшие снеки Это у нас какой-то бисквитик сладкий Сэндвичи с ветчиной с сыром Некая шаурма, кстати, которую надо бы как-нибудь попробовать и, Наверное, это три разных вида, не знаю В общем-то, что самое милое в этом снэк-баре, это то, что тут все в миниатюре. Маленький киткат, маленький мини-твикс, маленькое Орео, какие-то штучки. И там еще есть маленькие мишки желейные. В общем, булочки, какие-то сырные приколдесы, напитки, водичка и пальмы, как вы видите. Потому что мы находимся на острове, как на острове без пальм. Везде стоят вот эти вот ловушки для мух, которые не помогают в этом, потому что ворона муха летает. Муха стала главным героем нашего влога предыдущего, поэтому, да. Тут играют ребята, перед ним прямо стоит пальма. Я хочу обратить внимание на эту конструкцию. Во-первых, эта пальма ограждена э, заборчиком. Во-вторых, она буквально растет. То есть это настоящая пальма. Я уже посмотрела. Вот там дыра в полу, сквозь которую растет эта пальма. То есть люди просто построили здание вокруг этого дерева. И не только этого. Это у меня вызывает исключительно восхищение. Вот сидит Илья. А вот это старая добрая липучка, ловушка для мух, которая была установлена здесь специально, чтобы у Ильи не произошло больше никаких конфликтов с этим видом насекомого. Идем в Players За небольшой шторкой находится место, где можно посмотреть игры. Тут стоит 4-5 плазм, 3 работают, 2 нет. Настольный теннис, который любят все абсолютно, но я не умею в него играть, поэтому даже не буду пытаться. Диванчики, пуфики, фотографии, как обычно, с турниров ESL. Это тоже добрая традиция. А мы тут едем где-то? А нас тут нет. Хотя мы выигрывали, как бы, турнир от ESL. Подушки ESL. Наша команда. менеджер Фнатик там -то сидит один одинокий. О, нету мишек Гамми. Зато есть другой кит-кат. Маленький баунти, конфетки, чипсики. А мишек нет. Это разочарование. Но поверьте, они были. Холодильник с монстром обязательно. Тоже все виды. Ну, мы вам показывали уже тот же самый, который стоит возле игроков, возле практиса а и все, PS5 стоит еще, все, из развлечений тут э, все, ну а что тебе еще, собственно, нужно женщина, да, скажете мне? Пойдемте на нулевой этаж, короче, тут реально много этих пальм, одна стоит вот прям за тобой, еще какое-то дерево, сосна какая-то мальтийская, но ну, это, по-моему, это удивительно, это, ну, очень круто, я бы на их месте точно так же поступила, ладно, идем на нулевой этаж, на нулевом этаже интересного поменьше, как еды поменьше тоже, собственно. И здесь находятся с двух сторон разные помещения, где работают сотрудники ESL, которые обеспечивают вообще турнир. Также здесь есть зона для интервью вот там, которая идет на трансляцию сразу после игры. И две игровые, собственно, зоны. На одной из них мы вчера как раз играли. На самом деле помещение, ну, стандартное, обычное, есть все необходимое, немного жарковато, но ESL нам предоставляет вентиляторы и по запросу, если ребятам душновато. Ну, кстати, вот здесь внизу более комфортная температура. Самое главное, что никто особо далеко не нужно ехать или идти. Это прекрасно. И интересно, будет ли плей-офф стадия проходить здесь же. Это, этой информации пока нет. Но посмотрим, будем следить за анонсом. Хорошо, пойдемте смотреть «Мираж». На Залез на белый, наверху на белом. Давай на пену или вы... Да, надо. Погоди, <говорит> да, <надо. говорит> давай, давай. Погоди. Давай, давай. Давай, давай. Да, Гоу ковры, гоу ковры, я могу в лифт зайти. Гоу крика, гоу крика. Топкон, да? Или окно? Валер, иди в ковры. Окно могу дать. Иди в подвал, Валер. Дай смок топкон и уйди в подвал. Я даю окно. Герой, давай, давай, апни меня, я в пиксель с вантапом. А Валера, ты можешь меня опускать? Подбой, есть. Подбой, подбой, подбой. Теперь прими же тобой. И под... И... Да, И... там же? Я ушёл. И ну, лавка. Лавка, лавка, лавка. лавка. Бомба. бомба у меня, бомба у меня. Бомба шесть. И потом. Теперь мне

Еще, еще, еще Живи, живи, вовместе, вовместе. Давай, я давай, А Викол, да? Я на стойте, Быкай, меня, Сань. Подсадите его, подсадите. Я тоже флаж. Тихо, я тихо. Сначала два банана, мы будем три и пять на контакт. можно скажу, пацаны, Давай. Мы пойдем сейчас. Ну, да. Я, Валера и Витя. 3-5 на контакт в сторону КТ на шифтах. Без и маркера. Бомбу вам скинул под Б, слышите? Подал молотом. Потушу Все, раш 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 раш, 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 На первом парне. Пейте на первом, если увидите. Не вижу на первом. Тройка, пусть убил! Лево, слева еще. Пушу 90. Слева, аккуратно. Слева. 90. для мухи не мешали? Нет. На тебя все летели. Я не, нет, мы увидели, смотри, повесили тебе специально. они вчера висели, вы что? Ну, она прямо возле тебя висит. Да, висела. и вчера Кстати, вис... ни одна муха не поймана на эту штуку. Так вчера не... был прикол, мне говорили, что... Я спрашиваю... Я вам рассказывал, реквест, типа, убейте муху было за шаурмином. Они говорят, типа, вот у вас есть трэп. Я говорю, бэд трэп. Бэд трип. Надо взять эту штуку, там же, сидеть, короче, есть... я... то же самое внизу. Я говорю, у вас ни одной мухи там нет. Прошло два ни одной мухи. Так, зато всі мухи літають там на ценичі. Ми відели. Ані внизу все задаються. Вітю. Пару слів після Фнатів. Бо три карти несподівано. Не очікували для мене. Що скажу, чому? Чому була головна проблема? Я прибігаю. Там насправді я десь два ключових раунди за руїни дуже неприємних, які вилились таке. Треба пофіксити ці помилки, щоб вони просто занадто були. Інструментальні, які впливали на гру в цілому, тобто на весь результат гри. Так, там дві флотки mm -hmm. добре, що було далі? На міражі, на останній останніх на інферно. Тобто здавалося, що все йде по плану, раунди беруться, ви домінуєте, але все ж таки вони забирали своє там у другій половині половині най що скажеш, чому? Як тобі фнатіки їх стратегія? Насправді вони нічого особливого не роблять, просто грають. Метою, скажімо так, але раунди, які ми програвали, там були проти пістолетів. це наші помилки. Там. Так мисливнули один раз до одного, просто не дочекалися гранат і запускали їх нато далеко. Ну, тобто, такі. Uh -huh. Що скажеш, Engine для тебе є найменш комфортною картою? Е -е, вже в даний момент часу, зараз, вже немає карт, на які мені некомфортно, я себе нормально почуваю, просто треба. На захисті взагалі добре зіграв, а от Атаці ще є проблеми, які треба фіксити, і все нормально. А, ну в Атаці меншинки у всіх проблем. Що ж то склад. Добре, дякую тобі. Вітю. йдемо що? Yeah, uh, у нас uh, ужин, так? Вечеря. Вечеря. У нас вечеря, тож ми йдемо вечеряти. <реш> <реш> ми прийшли на ужин після ігри в столовку. Сейчас вам покажем, чем нас кормят. Итак, Александр, чем нас кормят сегодня? Э, Грин свининка, курочка, тунечек. Я лично буду тунец, я не знаю. Хотя а ты мне сказал, что... Он, он в первый он... день был не очень, он был очень mm -hmm. сухим. Тунец, тунец, мне дам не готов. Это правда. Запомните, дети, тунец и говядь, говяжий стейк волдар никто не ест. Может кто-то и ест, но совершает огромную ошибку. Мы тут по арбузику выступаем чаще всего. И всей курочки, наверное, возьми. А, о, о, капустка. Капустку. Но капустку мы уважаем. Это полезно, не очень вкусно. Кроколи. Еще ценная капуста, картошечка, рисик. Я еще возьму сюда капусточку, такую горелую. Я лично очень люблю все горелое. Ты любишь все горелое? поехали что Тут есть суп, обычно он просто овощной, сегодня томат. Но мы не будем есть суп на ужин. Великое количество салатов, так сказать, сделай сам. Я очень люблю капусту. Я снимала капусточки немножко. Ну, я обычно не доедаю, поэтому не думайте, что я так много ем. Тут у нас разные изыски, консервы тунца. Что-то зеленое, что-то кукурузка, бобы, нут, свекла. Тут у нас, значит, наш любимый арбузик, у нас все очень любят арбузики, дынька была вкусная на обед, разные фрукты, красиво, супер, а, тортики, тортики я бы не назвала лучшими в моей жизни, однако, что имеем. Ну вот и все, мы пошли есть. этом все, друзья. Сегодня был длинный день и не самый легкий матч. Увидимся с вами завтра. Не забудьте подписаться на наш YouTube канал, поставить лайк и написать комментарий. Всем пока!